Блять, пацаны, узнал, вы поняли? Ну и как я и говорил, как бы, ну, своих денег он стоит. Знаете, сколько эта штука стоит? Знаете? В конце видео скажу. Это асфальтоукладчик, вы поняли? Это та история, которая укладывает вам асфальт. Три с половиной метра у него ширина. И может расширитель ставиться, и будет 5 метров, представляете? Но это, наверное, одна полоса, вы поняли, на трассе, на нормальной, на скоростной. Что еще? 2008 года он в охеренном состоянии. эта техника работала та, ну, на тех территориях, там где сейчас Тимчасового оккупироване и была эвакуирована успешно. Смотрите, ну не смотрите на вот тот значок, что там глухой ну, ну, слышащим тоже на ней можно работать. И цена его 72 тысячи долларов. Но ну, мне кажется, пацаны, что если у вас есть работа на него, то вы заработаете на нем эти бабки очень быстро. Отобьетесь и так далее. 72 тысячи, блять, ничего не ошибся. Сейчас, пацаны, перепроверю. 72, да. На вот такой резине, на хорошей. Это асфальтоукладчик, который раскладывает асфальт. А потом уже вот этот вот, его закатывают, укатывают. Вы поняли? Вот такая технология. Это вам говорит человек, ответственно, тот, который раньше работал на асфальтном заводе. Много лет. Поэтому я понимаю, о чем я говорю. Все, пацаны. Если кому-то надо, я номер телефона сейчас собственника оставлю. Вы с ним связываетесь. И размовляет уже. Все. Я вам показал. Что еще показать? Ну, вы видели уже его. Все. Всем божаю гарного дня. Вот такая вот история. Вот такая техника. Очень интересная. Очень интересная. Но ну, на нее смотришь, вы поняли? На нее смотришь, на эту технику, и сразу понимаешь, ну что это генерация бабок, это генерация денег. То есть на такой технике уже зарабатывать реально, вы поняли? Все, если что вы увидели, я вам показал. Божаю горного дня, пока.